Всем привет! Я сейчас нахожусь в магазине Fix Price, когда там новогодние товары завезли. Вот, у нас Fix Price. Сейчас пойдемте посмотрим, что там. Да, вот мы в Fix Price завезли. Смотрите, какая красота, милота. Вот это очень красиво. Потом я себе куплю их. Вот. Вот такие штучки классные. Подвесная карусель. Вот это вот прикольная штука. Вот у нас в Fix Price уже новогодние товары. Вот. Вот такие снеговички на мою елочку потом пойдут. 200 рублей. Вот у меня похожий, только однотонный домик. В виде домика потом куплю такую гирлянду. Дракошки. Миша. Пойдемте дальше. Такие веточки. Видите, какие милые кружки. Такие милаши. Ну все, ребята, вот такое вот у нас тут все завезли. Какая прелесть. Такая, это походу копилка. Копилка дракон. Хлопушки. Это вот мило тоже гирлянда. Всем пока-пока. Ставьте лайк. Пока-пока.